ребята, привет! Тут, короче, у него пушка в руках. А что это за штука у тебя? Про что ты рассказываешь? Это оружие у него заморозка. И тут у него еще одна оружие. Короче, тут у него складные эти штуки, чтобы плавать. Ну, как сказать, крылья. Ну, а вот тут вот батл, если вдруг вылезется в камень, то не страшно. Ну, как вам сказать, у него тоже заморозка. И она стреляет, и у него тоже стреляет. Ну, я этот корабль сам собрал. Папа мне даже не помогал. Это я сам собрал, мой отличный корабль. Как называется корабль? Выглядит робот-корабль. Робот-корабль, да? Да. Хорошо, все. Папа,